Жвава, ты кримская татарка. Твои батьки до сих пор остаются в Крыму? Чи ты уже привезла их в Киев, и они поруч с тобой? Они, конечно же, в Крыму. И э, все мои попытки, даже разговоры, э, это ничем не уменьшались, то есть мама сразу говорит, что я предательница, я не могу оставить папу, папа не может оставить дедушку, которому 85 лет. Но это все так очень больно и так все Тяжело, потому что я понимаю, что они не могут уехать то дерево граната, которое растет у нас во дворе, то хурма, то инжир то дом. Это невозможно бросить. Вот так просто взять чемодан, потому что ты боишься и бросить. То есть они не боятся даже, скажем так, умереть, да, как бы сейчас страшно это не звучало, но они не оставят свой дом. Я знаю, что ты дуже переживаешь через то, что твои друзья, твои знакомые, твои соседи голосували на псевдореферендуме за приєднання до России. У тебя было желание поехать до Криму с концертами? Наперед до этого невызнанного референдума, или после, чтобы объяснить людям, твоим прихильникам, что их водят в оману. Неделю назад я была в Стамбуле на большом тюркском фестивале, где говорила о Крыме всем тюркским народам. Это огромнейший тюркский фестиваль. Я говорила о том, что братья и сестры, не бросайте нас. Вы помните о том, что в Крыму есть тоже ваш, ваши братья, да, и эм, я хотела сделать подобный концерт в Крыму, но сейчас я знаю, что, что происходит, а, сейчас даже не пропускают а, ни операторов из Киева, сейчас не ходят ни самолеты, то есть даже мои барабанные палочки, да, у бенда или тромбон покажется им автоматом Калашникова, хотя я хочу сделать концерт в Крыму, а, где бы действительно я спела и украинский, и крымско-татарский, и армянский, и греческие песни, которые я знаю на самом деле. И этим самым я Могу сказать, что в Крыму всегда было многонационально и всегда было дружно. И русские песни. Более того, сегодня я в трех номинациях, где опять-таки в моем альбоме есть русские песни. У нас не было никогда такого. Зачем это сейчас э, все э, так преувеличивать, так э, действительно просто разделять семьи? Я знаю, что у моих друзей э, люди разводятся. Э, ну, то есть это просто рушится мир. Сколько уроков ты прожила в Крыму до того, чтобы поехать до Киева? Понимаешь, какая история? То есть, мой папа изначально знал, что он вернется в Крым, не просто в Крым, да, Симферополь, он, он вернется в Малореченское. Это откуда наши прадедушки, прабабушки и так далее. То есть, и мы ездили, мне было 9 месяцев, и первые свои шаги я сделала в Малореченском. Потом мы вначале не прописывали крымских татар, мы все, под, ну, мы все пытались приехать, при, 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 подъезжать как бы ближе к Крыму, мы переехали в Мелитополь. И в 89-м, 88-м, я сейчас не помню точно, мы приехали в Крым. Ты ведь чувала такими цни российский настрой, какие мы побачили сегодня. Не буду скрывать, конечно. Вот, например, когда я училась в училище э, симферополе у нас было много людей из Севастополя. они всегда говорили, что мы Россия, мы даже празднуем Новый год по русскому времени. Ну, мне говорила, окей, ребят, это ваша как бы позиция, хотя я всегда считала, что, ну, как так может быть один город вдруг другая страна это было но в то же время вот только сейчас стала налаживаться ситуация крымских татар стало больше вначале я в классе была одна потом нас было пять и так далее и так далее то есть это только сейчас стало налаживаться и вот опять я ну вот от этого страшно больно я боюсь за свой народ за, за то что опять сейчас его начнут угнетать обвинять в, в чем-то как это было сделано в 1944 году и под этой гидой дружно выселись. Поэтому я очень сейчас переживаю. И то, что я сегодня именно здесь, на юне, я только для того, чтобы спеть украинскую песню, чтобы посвятить ее Крыму.